Ребята, скажем так, хотели сделать праздник не только себе, хотели сделать праздник клубу, доказать, что наша академия одна из лучших на Украине, что у нас ребята – это будущее нашего клуба, причем, я думаю, в дальнейшем не только нас дублей, но и первой команды. Поэтому те эмоции, которые они сейчас выплеснули здесь после игры, они, наверное, знаете, они очень тяжело шли к ним. Год работы последний. Надо было доказать, что мы в прошлом году не даром выиграли в финале, причем у «Шахтера». Нам надо было доказать в этом году, что мы лучшие, что ребята могут играть в футбол, причем красивый футбол. Поэтому каждая тренировка, каждый день работы и близил нас к этому. И поэтому я рад, что ребята... Все, что могли, сегодня на футбольном поле они отдали, и поэтому они заслужили быть чемпионом и заслужили играть дальше в взрослом футболе. На тлі досить сильного суперника УФК Карпати, якби цей матч вразив результативністю, вразив сейвами воротарськими, вразив ігровими компонентами в плані колективних дій, чи можна сказати, що це є для вас ну певним ідеалом того, як треба грати? Люба е, гра, знайте, када тренер доволен игрой, совсем доволен игрой, это значит, надо и тренеру, и команде заканчивать играть. Всегда есть какие-то недостатки, хотелось бы всегда быть что-то добавить лучше, хотелось, чтобы они еще больше могли показать на футбольном поле. Ну, это юношеский футбол, они, во-первых, еще не, скажем, постоянные. для них бывают где-то перепады, это еще говорю, дети, как говорят в этом, поэтому... Вы знаете, и игра получилась, результат получился. Был такой момент, когда был, пробивали 11 метров удар в наши ворота, и вратарь потащил. Это, наверное, было отправной точкой к тому, что мы уже где-то поверили, мы уже, что сегодня наш день, и что мы сегодня должны, должны выиграть, обязаны выиграть этот чемпионат. У вас есть какое-то ощущение такой светлой грусти от того, что вы выпускаете этих ребят, которые есть и грусть, есть и радость. И когда они будут играть в Ю-19, в Ю-21 в первой команде, тогда будет приятно, что какую-то частичку моей работы, какую-то частичку сердца я отдал каждому. И будет приятно смотреть, я говорю, что это мой ученики, и чтобы за них не было этого стыдно. Все-таки <music> Они переходят в более взрослый футбол, более взрослый футбол. Там более, наверное, наверное, больше будет команд, скажем, хорошего уровня. Поэтому, как они подготовятся, как они будут стремиться к этому, от этого будет результат и будет не только результат на табло, но и игра на футбольном поле.